Всем добрый день! Я сегодня хотела бы ответить на один из вопросов. Вопрос оказался очень популярным на канале, так как я неоднократно повторяю для вас, что после операции по протезированию колена, либо после любой другой операции на колено, не нужно ничего подкладывать под колено. И я думаю, что да, многие мне писали, что да, что действительно это помогает в полном разгибании, что вы так и делаете, что все хорошо. Но при этом другой вопрос, который возник из этой рекомендации, это, кстати, одна из самых первых и основных рекомендаций, которые мы даем после операции на колено, то есть ничего не подкладывать под колено. Это прям самое первое, что вы должны знать при операции на колено. Но вопрос, который вы мне стали задавать все чаще на канале, это когда вы спите, то есть в положении на кровати, когда вы спите, можно ли поджимать колени ночью? И можно ли, если совсем неудобно, то подкладывать подушку под колени, когда вы спите? Я, наверное, начну со второго пункта, то есть подкладывать подушку под колени, когда вы спите. Нет, я вам не рекомендую этого делать примерно до 2,5-3 месяцев. Я не знаю, найдите какое-нибудь положение, придумайте что-нибудь. Можно попробовать подкладывать подушку под спину. Это тоже помогает иногда, но становится более комфортно. Но под колени примерно до 2,5-3 месяцев ничего не подкладывайте. Если уж совсем никак, то есть вы всю ночь не можете спать, что только можете спать с подушкой под коленом оперированным, то хорошо, спите с подушкой под коленом, но примерно один раз через день, то есть каждые 2 дня, становитесь перед зеркалом боком и смотрите на свое колено, остается ли оно полностью разогнутым. Если вы в какой-то момент станете замечать, что у вас колено немножечко остается согнутым, то есть нет полного разгибания, убирайте подушку, придумывайте что-то другое, не знаю, принимайте обезболивающее, но не подкладывайте подушку. Это первый момент. И второй момент, можно ли спать с поджатыми коленями. С поджатыми коленями тоже не рекомендовано спать. Но все-таки, наверное, если очень неудобно, если это вам мешает спать, если вы не можете спать на спине, не с подушкой за спиной, на боку, с разжатыми коленями, то хорошо, поджимайте колени, но опять же следите за своим полным разгибанием. В случае, если у вас изначально есть неполное разгибание, то есть случай, если, допустим, вы после операции и у вас наблюдается небольшое сгибание в колене, то есть нет полного разгибания, то я вам скажу абсолютно точно, не спите с поджатыми коленями. Если вы после операции, но у вас колено хорошо разгибается, есть полное разгибание, никаких проблем с этим нет, то, в принципе, хорошо, я согласна, спите с поджатыми коленями. Но опять же так, наблюдайте за своим коленом. И последний пункт, это почему этого делать нельзя. Ну, вы, наверное, кто у меня на канале, несомненно, потому что другие люди тоже пишут отзывы, и я вам рассказываю случаи. К сожалению, разгибание колена – это проблема, и довольно часто, если человек с самого начала не следит за своим разгибанием в колене, то колено сгибается в самом начале после операции, и потом его очень тяжело разогнуть. Также есть такой момент, что сгибание колена всегда проще разрабатывать, чем разгибание. То есть разгибание, мы можем биться, мы можем делать упражнения, мы можем делать активно-пассивное разгибание, то есть это когда кто-то вам разгибает колено. И даже после растяжки, и даже со всем этим у меня бывают случаи, когда мы не добиваемся полного разгибания в колене. Поэтому следите за своим разгибанием с самого начала.
Даже если у вас не хватает небольшого сгибания, это ничего страшного. Если у вас там 90 градусов сгибания, и вы переживаете, почему у вас не 110, даже не переживайте. Со временем 1-2 месяца, и у вас будет полное сгибание. Но вот с разгибанием, к сожалению, все намного сложнее. Поэтому не доводите до того, чтобы у вас не было полного разгибания. Почему этого делать нельзя? На самом деле ответ очень простой. После операции, операция это, конечно же, грубое вмешательство в работу вашего сустава, в работу вашего организма. Когда врач делает операцию, они не разрезают мышцы, они их раздвигают. Они их раздвигают и там делают операцию, отрезают кость, там вставляют потом протез. Но вот когда они трогают мышцы, уже когда происходит внешнее дотрагивание до мышцы, мышца, она подавляется и, то есть нарушается ее нормальная работа, нормальное функционирование. И мышца, она уязвима. После операции основные мышцы колена, они очень уязвимы. И в том числе разгибательные мышцы колена, то есть которые позади колена, они находятся в таком в полуспящем, в таком слабом, в расслабленном состоянии. Поэтому мы и делаем упражнения, потом, примерно до 2,5-3 месяцев максимум может наблюдаться вот такая проблема. Поэтому мы параллельно делаем упражнения, мы параллельно укрепляем мышцы, но это нормально, что в течение первых 2 месяцев, 2,5, максимум 3 месяца, нужно иметь в виду, что мышца, она была повреждена, и что она нормально не работает, и что она очень легко остается, сжимается, то есть она, если колено находится немножко в согнутом положении, то мышцы задние, они у нормального человека ничего не будет, нормального, у которого не было операции. У человека после операции эти мышцы, они начинают, такая у них происходит реакция защиты, они начинают сжиматься. И отсюда и появляется эта потом проблема в разгибании колен. Если, опять же, у вас уже 2 месяца, 2,5 месяца, и если у вас есть полное разгибание в колене, я бы сказала, что уже ничего страшного, спите как хотите. Если вы только после операции, если у вас несколько недель, месяц после операции, то я бы сказала, что не нужно ничего подкладывать под колено, не спать с поджатыми коленями, то есть следить за полным разгибанием в колене. Все это примерно до 2,5, максимум 3 месяцев. Вот такой получился ролик. Хотела покороче, но получилось все равно в районе 10 минут. Я желаю вам всем отличного настроения, хорошей реабилитации. Я надеюсь, что я вам ответила на этот вопрос. И всего вам замечательного. Если у вас остались вопросы, конечно, пишите. До следующих роликов. И всем хорошего дня, всем пока.